1988, 93. yıllarda Azerbaycan'da baş veren ayrı ayrı hadiseler ölkede siyasi haosun yaranmasına sebep oldu ve devlet artık dağılma tehlikesinin astanasındaydı. Hakimiyetin tez tez değişmesi, sosyal problemlerden doğan patlayışlar, Komşu Ermenistan'ın erazi iddiası, elan olunmamış muharebe şeraitinin yetişmesi, devlet idareçiliğini sıradan çıkartmakta. İktisadiyatın tenezzüle uğraması, siyasi gayri sabitlik, Qarabağın ve ona bitişik 7 rayonun işgal olunması, milyondan çok hem vətənimizin qaçqın düşmesi, Cənubda ve Şimalda baş kaldıran separatçı hərəkatlar, yenice müstəqillik kazanmış ölkəni az qala vətəndaş müharibəsinə gətirib çatdırmışdır. Hakimiyyətdə olan xalq cəbhəsi, təhlükəli vəziyyət və xalqın tələbi qarşısında qalaraq, 1993-cü ildə ən məşhur Azərbaycan siyasətçisi Heydər Əliyevi Naxçıvandan Bakıya dəvət etməyə məcbur oldu. İyun ayında Heydər Əliyev Milli Məclisə başçılıq etdi. Oktyabr ayında isə demək olar ki, yekdilliklə ölkənin prezidenti seçildi. Yeni seçilmiş prezident bir il müddətində ölkəni siyasi gərginlikdən çıxarmağa, Ermənistanla sərhəddə atəşkəsin bərpasına və iqtisadi islahatlara başlamağa nail oldu. 1994-cü ilin sentyabrında prezident dünyanın qabaqçıl neft şirkətlərini Azərbaycanda böyük iqtisadi layihəyə cəlb etdi. Xəzər dənizindəki üç böyük neft yatağının birgə işlənməsi razılığı əsrin müqaviləsi adını aldı. Bütün bunlar regionda geosiyasi vəziyyəti dərhal dəyişdi və Azərbaycana qarşı münasibətdə dünya ölkələri bunu bir mənalı qarşılamadılar. Əsrin müqaviləsi 1994-cü il sentyabrın 20-sində Bakıda, Gülüstan Sarayında imzalandı. İmzalanma mərasimindən dərhal sonra Azərbaycanda bir sıra, o cümlədən faciəli hadisələr başlıyor. Sizə təqdim etdiyimiz bu filmdə həmin olayların bəziləri öz əksini tapmışdır. Mayor Fərzəliyev, Cənab Polkovnik, sizin nədirlər? Müşahid edənlər olmaz. Niyə olmaz? Nazirin əmridir. Sənin nazirin insan hüquqlarını köbutçasına pozur. Qandın? Eşeğim bir eşek. Malış. Да, командир. Скажи нашим, что вы отъехали. Есть. Ждите на площадке. Почта. Ты заводишься с полоборота. И правильно делай, с ними только так. Вот поэтому? Ну давай, договаривай. Поэтому меня никто не любит. Ты это хотел сказать? Недолюбливает. Да плевать хотел я на их любовь. Я тебе это говорил уже не раз. Для настоящего мужчины значение имеет не то, кто его любит, а кто нет, а то, кого любит он. Заруби это себе на носу, братишка. Пошли.
Посмотри на этого шмакодявку. И ты хочешь, чтобы я его полюбил? За что? Только за то, что он мой непосредственный начальник? Потише услыши. А мы проверим. Альмелем. Поздравляю с контрактом века. Хотите жвачку? Спасибо. Не употребляю. Нет, ты видел? Но жаба натуральная. Президент уже уехал, гости расходятся. Этот хатаинский прокурор совсем обнаглел. Помильярничает на каждом шагу. Он молодой еще, остепенится. И брат его этот. Раньше он мне нравился. Уважительный такой. В последнее время очень изменился. И ОМОН свой... распустил до крайности. А он? Да один черт. Смотри, что только они себе не позволяют. Безобразие черт. Настоящим рэкетом занимаются. Людей запугивают. Хамят. Мне министр МВД недавно рассказывал, как казахская рота ОПОН во главе с Эльчином Амирасламовым ворвалась 21-е отделение и устроила там настоящий погром. Дежурного избили. И все из-за чего? Из-за того, что сотрудники ГАИ составили протокол на одного Люльгенбер, ОМОНовца. ОПОНовца. Ну, порезвились ребята. С кем не было. Не убили же никого. Слушай, я тебя иногда не понимаю. Что ты все шутку переводишь? О, Рамиль Мерлин, очень кстати. Очень кстати. Апоу'нун бұрақылмасы ақта қарар қабыл етмеші. Қарары президенте мәруз әйлемші. Бұ барады артық әмір азырлы. Çok yaxşı. Onu çoxdan eləmək lazım. Bunun üzü tanış gəldi. Rusiya prokurorluğundan deyil, Rami. Hə? Karaulovdu. Məşhur Moskva jurnalisti. Mərkəzi televiziyada bizim prezident haqqında onun hazırladığı moment istini verilişinə baxmamışsan. Nə moment? İstini. Hə. Deyirəm, axı, üzü çox tanışdı. Ha, o da. Дядя Вальтер. О, приветствую.
Добрый вечер, господин посол. Андрей, как дела? Добрый вечер, рад вас видеть, ваше превосходительство. Спасибо. Ну что, Россия чужая на этом празднике жизни, а, дядя Вальтер? Почему же? Вон, пугача прислали. Это что, фигура, что ли? Другие страны представлены министрами, вице-премьерами, соседями. А как вам, кстати, позорное заявление нашего МИДа, вашего МИДа? Это определение, правового определения статуса Каспия, они, видите ли, не признают никаких односторонних разработок. Это шкурам насмех. То они и где Каспий, может, не знали, то вдруг зашевелились. Что-то белыми нитками, а, господин посол? Не загружайте бедного посла непосильными аналитическими задачами. Выпьем. Выпьем. Я сегодня уже много выпил. Есть повод. Вот что я вам скажу, Вальтер. Если хотите знать мое мнение. Мы как та унтер-офицерская вдова, мы Россия. Опять сами себя высекли. Назло кондуктору пошли пешком. А на наше заявление, на ваше заявление, мягко говоря, чихнули. Мягко говоря, но точечно на водку. А знаете почему? Что это не Борис Николаевич. С ним такие штучки не проходят. Этот регион трясет уже несколько лет, а с сегодняшнего дня трясти не будет, они позаботятся. Американцы, англичане, все, кто бабки сюда вложил, но не Россия. Вот все. А режиссер-постановщик всего этого впечатляющего действия, он, президент Али. Вы адвокат Гейдара Ильича? Я пытаюсь быть адвокатом здравого смысла. Другое дело, что у меня это плохо получается, наверное. Честертон сказал, человек – это крупная мысль природы. Умный был англичанин, Честертон. Это о нем сказано. А что касается Алиева, Вальтер, вы же умный человек, вы прекрасно понимаете, что Алиев всю жизнь работал в России и с Россией. Зачем ему менять приоритет? Просто он знает нас с вами, нас, Россия, как облупленно. Он давно понял, что с нами, увы, нельзя иметь дел. Нашего президента 7 пятниц на неделю. 4 года назад ввели сюда войска. Перебили 150 человек. Зачем? Для чего? Кто объяснил? Кто извинился? Дурачка Визера увозили вертолетом с крыши дома правительства. Зачем? Кого спасали? Для чего? Что это было? Советскую власть? Вот результат. Вот. И Россия могла бы извиниться перед народом. И перед ним, перед Алиевым. Это не Визер. Это не Муталиев. И тем более не Эльчебей. Но никто не извинился. Вы же наверняка слышали, что после Андропова Алиев был в шаге от того, чтобы возглавить СССР. Горбачев, когда умер, Черненко в день похорон встретил Алиева вечером и стал предлагать ему комиссию по похоронам возглавлять. Ну, понятно, что проверял. Боялся уже тогда. СССР уже нет. О, СССР нет. А Алиев есть. Вот. СССР нет, а Алиев есть. И будет еще очень долго. Если бы я был поэтом, Вальтер, я бы сказал, что сегодня Алиев подписал контракт с вечностью. Навсегда. Впечатляет ваш восторженный зритель. Но не меня. Я приоритеты нашей с вами державы осознаю вполне отчетливо. Так что трясти этот регион еще будет. И не раз. Только по другому поводу. Да ну вас, Андрей. Вы даже мертвого. Разговорите. Давайте выпьем. Посмотрим, дядя Вальтер. Посмотрим. Ваше здоровье, господин посол. Спасибо. Thank you.
Это его идея распустить опон. Он внушил эту мысль твоему министру. Жахима? Откуда ты знаешь? Ты чего, брат? У меня же везде свои люди есть. Я про эту старую сволочь все знаю. Ты думаешь, они пойдут на это? Пойдут. Пойдут, им даже на пуповину материнскую наплевать. Каким образом? Мордой. Об асфальт. Об асфальт. Об асфальт. Автоматом по кумполу, по кумполу, по... Давай покажем им, где раки зимуют. Ты что-то задумал? В том-то и дело. Мало им не покажется. Не перегни палку, брат. Это ты мне говоришь? Между прочим, опон — это твоя контора. Это у тебя голова должна болеть за своих ребят. А кроме того, это сила. Твоя, моего ношу. Ну чего мы стоим без нее? Ты хоть понимаешь, что сегодня произошло? Что сегодня произошло? Пирог поделили. Большой. Жирный. Нас это не касается. В том-то и дело, что не касается, а должно бы касаться. Пару поездов ты уже пропустил. После Новрузова министром должен был стать ты, а не этот. Неблагодарный нахичеванец. Он уже, небось, забыл, что именно ты его в Нахичевань министром назначал. Ну, ничего, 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 ничего. Посмотрим, чего возьмет, посмотрим. Ну, здравствуй. Рад тебя видеть, Пол. Когда летел? Не помню. Спал. Мой пилот сажает самолет как ребенка. Проснулся у вас в аэропорт. Ты извини, что я не смог тебя встретить. Но завтра... У меня нет завтра. Я ночью улетаю. Но мы могли поработать прямо сейчас. Мы ведь всегда понимали друг друга, не так ли? Видишь ли, появились кое-какие сложности. Вижу я твои сложности. Раньше ты был директором целого завода. А сейчас всего-навсего второе лицо в государстве. Ты, как всегда, полон юмора, Пол. Пол полон иносказаний.
Ты ведь не станешь утверждать, что влил свой личный ручеек в эту общую реку? Да нет. Эта река в моем ручейке не нуждается. Вот и хорошо. Итак? Ну, все остается по-прежнему. Но сейчас эти вопросы необходимо нам решать через моих людей в Канаде. Я утром позвоню им. Дам необходимые указания. Тогда послезавтра я буду в Торонто. С моей стороны тоже все будет по-прежнему. Прекрасно. Ладно. Иди к ним. Я знаю всех этих надутых индиков, кроме вон того, который справа. Вот этого? Он наш, местный индюк. Премьер-министр. Открыто выступил против подписания контракта. Ты не смотри, что он такой смуглый. Козьего у него белые. В Кремле сидят. Namik müəllim. Təəssüf ki, axıra qədər qala bilməyəcəm. Mən gedim. Bəli. İşim var. Bəzi kağızlara baxmalıyam. Bəlkə mən də gedim sizinlə. Yox. Siz qalın. Yaxşı. Mən gedim. Oldu. Sabah görüşək. Sağ olun. Sağ olun. Эндрю! Здравствуйте. Рад вас видеть. Взаимно. Вы где остановились, Пол? В Эдженси. Подбросите. С наслаждением. Начнем интервью. О чем вы шептались со спикером? О женщинах. Он большой дамский угодник. Понимаю. Как и я грешный.
А как поживают ваши миллиарды? Молятся на ваши сотни. Нет, ну а серьезно, Пол. Что вы думаете? Проект «Контракт века». Когда я был молод и беден, я любил сидеть с удочкой на берегу реки. Часами сидел. И никакого улова. Так. Мелочь всякая. Иногда мимо проплывала рыболовецкая баржа. Представляете, вся полная вот такими вот рыбинами. Целая гора. И как вы думаете, что мне хотелось в этот момент сделать больше всего? Научиться ловить такую же рыбу. Не угадали. Этому я научился потом. А тогда, Эндрю, мне хотелось спустить эту баржу ко дну, к чертям собачьим. Сегодня их баржа дошла до причала, а по обоим берегам уже стоят рыбаки. Такие же завистливые, как я. Ну что из этого следует? Ну, возможно, менее терпеливые. Что из этого следует? Я понимаю, что ваша специальность перебивать. Но разрешите закончить свою мысль. Ваш любимый Али начал большое дело. Не просто бизнес, а супербизнес. А супербизнес – это супер неприятности. Это закон. Не только бизнеса, но и политики. Ну хорошо, я согласен с тем, что Алиев в бизнесе новичок, естественно. Понимаю, согласен. Но в политике он супергроссмейстер. А по? Ваше здоровье. Mən qalım, balalarım var. Axı yazıqlar. Düş qabaqlar, bizimkilər dovşandır. Çək görür. Tələsin, tələsin, tez eləyin. Olar Namik müəllim. Gətirdin? Mən burada yoxam, məni...
Aydındır. Uşağın problemleri var. Çox maraqlıdır. Çox maraqlıdır. Belə. Getdik. Gerek qabağına var. 21 34 21 37 21 43 21 57 Dayan görək. Görək burada nə var? Elə. Dayan, dayan. Çox maraqlı. Çox maraqlıdır. Sənin işin bitti oğul. Aydındı. Aydındı. Salam Tağeli. Xahiş edirəm məni cənab prezidentlə çalışdır. Qulaq as. Lazım olsaydı, o telefonla zəng vurardım. Deməli belə lazımdır. Çalışdır. Gözləyirəm. Cənab prezident, mən sizinlə təcili görüşməliyəm. Baş üstə, cənab prezident. Bəli. Sağ olun. Azərbaycan Respublikası Milli Təhlükəsizlik Nazirinin vəzifəsindən azad olunması haqqında Azərbaycan Respublikası Prezidentinin fərmanı. Azərbaycan Respublikası Milli Təhlükəsizlik Naziri Nəriman Şamoğlu İmranov işində yol verdiyi nöqsanlara görə tutduğu vəzifəsindən azad edilsin. Bu fərman imzalandığı gündən qüvvəyə minir. Heydər Əliyev, Azərbaycan Respublikasının Prezidenti, Bakı, oktyabrın 1-i 1994-cü il. Təbrik edirəm, Namiq müəllim. Sağ ol. Sağ ol, Tariel. İlgar? Bəli, mənəm Surət. Oralarda necəsən? Pox kimi. Mənə zəng vur Motorola'ya. Eşidirəm. De görüm, nə olub axı? Nə olacaq ki? Oturduqlar. Dəvə yağlatdırırlar. Nə hüququm var, nə səlahiyyətim. Elə qurucaqdım premier. Paşanız mən adam yerinə qoymur. Tulası rəsul da o qədər qudurub ki, nazirlərimə göstəriş verir. Yenə deyim, yoxsa bəsdir? Əsəbləşmə. Səbr elə az qalıb. Artıq başlamışıq. Biraz döz. Səbrim tükənib.
Bunlardan gözüm su içmir. Belli luboy şey olabilir. Necə deyirsən? Hər şey öz qaydasındadır, hərə öz yerində. Sən necə bilirsən, mən əməliyyat yerinə gedeyim? Təbii. Vaxtını mən saat deyərəm. Bugün sabah. Yaxşı. Mən sənin işarəni gözləyəcəm. Sən orada təksən? Əlbəttə. Necə bəyəm? Heç, elə belə soruşdum. Yaxşı, sağ ol. Heyet uçuşa hazırdır. Hoş gelmişsiniz Cenab-ı Prezident. Да, шеф. Ребят позови. Есть. Ты
canımı mən. Kuzum gel yanıma, canımı verelim ben yarıma, kurban ederim ben canana, malımı pulumu canımı ben. Vay! Sesin çıktın, başına bir gülle vuracağım. Baş işte. Otur bu saat ben diyeni yaz. Niye yazdın? Yaz kim ben? Meşedi var, Kerbela'yı koca verdi kanoğlu. Bak, sen yatamdan vermem bilirim. Tez ol, yaz! Yaz dedim. Yoksa beynini patlar aram. Ben? Ben? Meşedi var, Kerbela'yı koca verdi kanoğlu. Rüstem Bey'in kızı Gülnaz hanımı almak istemirem. İstemirsem. Ve onun evesinde kullukçu senemi alıram. Vakti betmenin pulları. Olgun. Koyuram. Yoksa bu elindeki tapançayla boş başını patlatarım. Kaytar silahı. Gələ elə burada baxasan, görmürsən maraqlıyırlar. Gizlət onu. Bunu işə qoy be, bacım oğlu. Bu nədir? Çıbıraşqa. Çıbıraşqa nədir? Nə bilim, ey? Qas maşından. Əcəb maşındır. Gözü gətirmə. Məndə göz yoxdur.